И всем привет, с вами Мистер Нуб И мистер Печенька. Да, или Что происходит? еще с нами Мистер Костер. Но костер, ребят, слишком такой могучий, потому что он вообще даже в воде не горит. Это просто вообще шик. Видите это? Ты что происходит? Нас пытаются утопить. Ты куда идешь? Ты куда идешь? Что Ты происходит? куда? Что с ним? Ты куда вообще без меня? Как это с ним? Вот. Я чуть не сгорел. Поплыли! Поплыли. Ребят, это просто упоротое видео. Прошлый, Стоп, а мы просто плывем. да, в прошлой серии был такой упоротый, что мы даже не могли понять, что это. И, о господи, как костер быстро развивается в скорость. Вообще ветер даже. Эй, ты меня забыл! Догонишь. Костер, скажи, что я важная цель. Он говорит да. Ладно. А, Ты где ты там? Подожди, ты... О, как ты далеко вышли. Подожди на меня. Че ты руку повышаешь, а? Че ты руку... Смотри, что, блядь, Петра лишний, что я. Че ты руку, Я лучше буду... Гляди, просто... Я Да был... я все хорошо без тебя. Вот, гляди, как гоним. Ого! Отлично. Вообще я лучше буду тут стоять, сидеть. Потому что так будет покруче. Хотя не знаю, вдруг меня цапнет кто-то сзади. Я не знаю, мы будем... О, там еще кто-то из дружков. Ага, пещера нужно сейчас. О, смотрите, я не горю, я не горю. Я не горю просто. Это так ржачно, ребят. Я опять упал. Ты чё? Где он и как он появился? Ты гонишь, как я не понимаю, как ты гонишь. Но мы зато, мы исследуем Америку. Да, ребят, мы попали в прошлое, мы исследуем Америку, да. Да, мы исследуем Америку. Вот, Да. да. Ну ладно, я пошутил. Вот, какая пещера, деревня. Да, деревня. И тут пещеры так Сейчас как... припаркуешься. Припаркуемся, ну давай припаркуемся. Ну ладно, фото. Вообще классно. Мы тут играем. У нас тут костер, блин. Блин, опять. Нет, я горю. Я горю. Я горю. Да ё-моё! Стоял на одном месте и все. Нет, я горю опять. Да ё-моё! Я вообще такой толстый, что даже корабль... Смотри! Что? У вас там, у тебя там горит все, у тебя ноги горят. Я поехал! Ребят, я не могу, ребят, похоже, мы будем снимать только в ржачном виде. Так, Ваня, подожди, где-то есть пещера, если я не ошибаюсь. Я настолько толстый, что даже я просто корабль Да, переверну. где-то есть пещера, да. Ну давайте будем Тогда, искать. во-первых, сканируешь в этих палатках, где-то есть пещера, а вот пещера, да. О, не надо тут сохраняться. Да нет, сканируешь. Ну окей, давайте уж сохранимся. Валер, поехали. Где она? А вот она, Валер. Вот она. Отправляемся. Окей, ты первый, Я давай. хочу туда впрыгнуть. Ну ладно, поехали. Азазаза. И давайте мы будем спускаться быстро. Блин, Зачем ты меня спускаешь? А вот. Валер, я еще быстрее. Где я? где я? Я помогаю. Маза, что за... Окей, я победил. Я уже, полезу. Я наверх полезу лучше. Ваня, спаси меня. Нет, извините. Я туда не пойду. Ты меня спасаешь? Ты умер? Да. Как ты умер? Я просто провалилась сквозь текстуру, но я еще где-то есть. Ну нафиг. Спасите. Да ну нафиг. А вдруг там кто-то будет? Там никого нет вроде бы, кроме меня. Ну, кроме тебя, блин. Ну Ваня, хорошо. там уже почти середина уже. Ну, что середина? Я застрял! Нет!
провалился вниз, так что я тебя не смогу спасти. Пока. Да. Извини, пока жизнь больно. На. Нет, я сейчас добегу. Как добежишь? Я бегу. Ты умер? А, да, Что бежать? у тебя же вещи пропали. Да я из-за тебя потратил ХП. Ах ты, мне придется потратить аптечку. Одну аптечку. Целую аптеку. Да, целую аптеку. Это так. И нет. Это было хуже, чем я думал. Надо отрезать это все и сломать. Вот это. Подожди, я там где-то кое-что повалился. Да это я вижу, ты там бежишь. Конечно. Я бегу? Да ладно. Ты вообще, не знаю, ты такое, все, я уплываю, короче. Да я опять уже упал. Ребята, Бой. серию надо назвать невезучий печенька. Ну все, я отплываю, давай, Что, Бригел, вы что меня так плохо встречаете? давай, до свидания, я уплываю от тебя. Ребят, как же я буду ориентироваться? Ну все, пока. Меня спалили. Алло, меня спалили. Да мне пофиг, что тебя спалили. Я, блин, хочу убраться от этого острова психов. Нужна помощь. А такие психи, как ты, это ты псих. Вот видишь, я даже уплыл. Я уплыл, видишь, там Не меня. лови меня. Ну, прям уж. Подожди, я заберу свои вещи. Как ты забираешь свои вещи? Так я могу их забрать, когда если спущусь. Вот даже если, блин, ты, наверное, сейчас опять сделаешь глупость. Хотя нет, я без Я сил. спускаюсь как-нибудь. Ну давай, посмотрим. Это просто будет... Могу ли я забрать свои вещи? Никто не знает. Это будет хитом этой серии. Ты невезучий. Но если нет, то тогда жизнь боль. Ну, а ты погруженные текстуры еще и... Стоп! Только не говори, что ты опять упадешь. Так, Валя, нужна помощь. Какая помощь? Я спускаюсь. Ты потерял свою катану даже. Ну вообще, я уже так далеко отплыл. Эх, жаль, что тут нельзя рыбачить вообще так вот. Подожди, Валя, я спускаюсь. Не, ну как-то можно, но... Так, спустился далеко. Ну Вот ладно. был мой рюкзак. Все, я все нашел. Отлично. Валя, давай пещеру. Знаем, что-то есть. Ну я тут далеко отплыл, так что я тебя буду лучше ждать тут. Ладно, Валя, я опять вернусь через 5 дней. Я сохранюсь. Это просто ужас. Вот, тут есть костер. Ну хорошо, я с И тобой. сундук, который не скрывается. Я с тобой сейчас, подожди меня. Ну, осторожно. А как же лодка с костром? Ну, а костер охраняет. Ну, ах, да, костер, ты же будешь охранять? О, да, Ой, да. это так. Что? Капец, как глубоко спускаться, так красиво, тем более. Да, меня тут встречают аборигены, слушай, я больше вряд ли Да, они давно нашли. Да вообще мне это место не нравится, я тебе скажу. А мне еще нравится, куда еще ниже не спускаюсь. Да ты иди, подожди, ладно, пофиг, я с тобой не пойду, потому что ты уже быстро спускаешься, и я тебя не догоню. Поэтому я лучше буду охранять лодку, да и вообще. Да и вообще, это уже серия заканчивается. Ну давайте подводить итоги, с вами был Мистер Нуб и... Да, печенька. Скоро будет мертвый только печенька. Да, мертвая печенька. Который я скушаю потом на обед. Ну ладно, давайте, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Кстати, ребят, уже целых 400 подписчиков, уже 450, ребят. Вы просто меня уже поддержите. Это Большое новый спасибо. мутант. И он встретил кого-то нового. Это какой-то толстый мутант. Толстый. Он страдает ожирением. Что Он он делает? Он меня убил.